подожди. А вы мне можете объяснить, по какому праву вы повесили вот эти вот баннеры рекламные на этот дом? Я живу в этом доме. Администрация города Костылева. То есть по заказу администрации города. Администрация города собственник многоквартир вот этого имущества. Документ показать? Покажи. А что, вам мешает? Мне не мешает. А кому мешает? Нет. А я сейчас отвечу. Подписи. Видишь? Подпись чего? Это у него с дома. Жильцов? Конечно. 50%. Начало покажи. Пожалуйста. Умный? Умный? Я умный. Не глупый, по крайней мере, это Это точно. хорошо. Мы встречались. Да. Вы депутат по этой улице, по школьной 25. Не по улице, а по чьему округу. Как вы можете прокомментировать вот эти вот вывески? Рекламные баннеры. Ну так что я могу сказать? Прекрасно. Украшает дом, он еще штукатурит вам, вообще будет красиво. Кто он-то? А что Я такое? пока что, говорит, он увидит. Ну что? Здравствуйте. Ну ваш комментарий. Ну как он? Прекрасно. Был обшарпанный торец и все это. Вы живете в этом доме тоже, являетесь собственником. А как? А как же? Вы дали разрешение на вывеску этих баннеров? А я этого не касаюсь. Есть Как не специальная- касаетесь? Есть специальная организация, которая... Вы собственник общего имущества многоквартирного Ну дома. и чего меня учить? Ну и Я вас чего? не учу. Нет, ну и чего? Вы никаких своих просто не давали, да? Никто меня не обращался, никто не спрашивал. То есть это решение администрации города? И не Но администрация. вы же в администрацию защищаете наши права. И не администрация города. А Дело кто? в том, что Ну, а кто? есть районная организация. Какая? Я не могу сказать. Вы какая. депутат, я вас спрашиваю. Вы выбранное лицо, вас выбирали мы. Ну так и чего? Я вправе от вас спросить ответ. А я Вы вам, не а отвечаете. я вам даю Давайте. ответ, что вот этим разрешением на вывеску баннеров, рекламных и так далее есть районная организация. Какая? Какая? Которая занимается рекламой. Ну какая? Ну, я не могу сейчас сказать. Я же иду вон с магазина. Администрация города отношения не имеет. Не да? имеет. Все, спасибо. Пожалуйста. Произошла процедура следующая. Заинтересованные, так или иначе в принятии определенных решений собственники-инициаторы, либо другие лица, стучатся в двери квартир собственников и предлагают подписать документ, попутно поясняя, что это надо, это правильно, все такое решение принимают и тому подобное. Гражданину, как правило, несведущему в некоторых вопросах жилищного законодательства, инициатор фактически просто предлагает подписать документ. При этом, ставя подпись в указанном месте, где указано «за», например, в листе голосования, собственник зачастую не понимает правовых последствий такого действия. Образно говоря, запрет, установленный в статье 47 Жилищного кодекса Российской Федерации, призван как раз пресечь такие злоупотребления, ибо при совместном присутствии собственников, пусть и меньшей их части, ведется обсуждение, задаются вопросы, и граждане по результатам дискуссии имеют хоть какое-то представление о том, что им предлагается подписать и что от них требуется вообще. При обходе квартир возможность обсудить, изучить вопрос и подумать, прежде чем отдать свой голос, отсутствует. Характерным для поквартирного обхода в целях сбора подписей является и избирательность посещения жилых помещений инициаторами, которые предпочитают обходить доверчивых пенсионеров, голосов которых может быть вполне достаточно для принятия нужного им решения. Вы знаете об этом, да? Ваше разрешение спрашивали? Да, приходили. Вы получаете какое-нибудь материальное вознаграждение за использование стен вашего дома? Ну, в качестве рекламы. В коммерческие цели. Ведь за это получает деньги кто-то, кто рекламирует себя, свои товары. Вам платят какое-нибудь материальное вознаграждение? Какой нам платят, не знаю. А кто приходил к вам? Какая-то женщина. Откуда? Я не знаю. Ну, представлялась, наверное, из управляющей компании? Да, я была в магазине, дедушка был дома. А как вы поставили подпись? Вам основания для Не этого знаю, какие он были? расписался. Просто дали бумажку, и вы расписались. Да, и он расписался. Я не знаю, я дома не была. Был дедушка. Вот смотрите, сзади на вашем доме размещен рекламный баннер. Вы представляете, что это вот эти
действия, они, то есть рекламодателю, который размещает на вашей стене, фасадной стене Нет, они вашего спрашивали здания, разрешение. у кого? Ходили по подъезду. Кто они? И меня дома не было, на работе была, сын ходили. То есть заручались вашим согласием на то, Да, чтобы да, на вашей да, стене да, был да, размещен. да. Понимаете, это не имеет правовых оснований для того, чтобы вот он висел. То, что вы согласны, не согласны. С вами можно заключить, это ваше общее имущество, вы в долевой собственности находится. Да. С вами можно заключать только, чтобы он как бы в правовом отношении имел действия, вот эти вот реклама. Нужно заключать договор, Я не либо знаю, что договор там с вашим... было, они То есть, говорят, что я объясню проще. За это дело платят деньги. Платят деньги, я знаю. Деньги получается третье лицо, а не вы. Да, договор должен заключаться с вами, то есть вы должны получать материальное вознаграждение. То есть эти все мероприятия незаконны. Кто-то наживается за счет вашего общего имущества. Я прав, нет? Да, вы правы. Вот, это уже нарушение местных властей получается, потому что в любом случае и управляющая компания, она также является структурным подразделением местных властей, потому что учредителем этой организации является муниципалитет. То есть и те, и другие лица об этом прекрасно знают. Кто из них использует, мне вот не интересно. Мне интересен факт, что идет про прямое нарушение просто закона и ваших гражданских прав. От вас ответа. Вот вы используете имущество многоквартирного дома в коммерческих целях. Объясните, на каком основании? Но это наша собственность. По какому праву? Поэтому наша Это не собственность. только ваше. Вы выделили, Я получается. не использую ничего. Внешняя сторона этого дома, на ней размещены рекламные баннеры, за которые рекламодатель платит деньги. Деньги кому платят? Причем согласование. Решают все это. Вы выделили, получается. Вы уже нарушили закон. Материальное вознаграждение могут по таким основаниям получать только собственники имущества. Никакие соглашения, это липовые козьи бумажки. Только договора или контракты. Заключать либо с каждым отдельно с собственником, либо с их представителем. И это по всему городу. Мое убеждение в следующем. Нарушены процедуры проведения общих собраний, опроса, голосования собственников жилых помещений в многоквартирном доме, установленных Жилищным кодексом Российской Федерации статьями 44, 47, 48. А исходя из этого и статей 246 и 247 Гражданского кодекса РФ, что позволило руководителям местных властей, управляющих компаний и иных лиц неосновательному обогащению. Имею достаточно оснований предположить, что путем обмана или вводя в заблуждение одних лиц проводятся интересы других, разумеется, корысти ради, а не общего блага. Ну, к примеру, интересам граждан ближе, наверное, строительство квартир было в бывшем помещении аптеки, многоквартирного дома на Школьной 25. Но нашего мнения никто не спрашивал. Иллюзия об ответственности чиновников я не строю. Все и так прекрасно понимают, каков он, принцип равности всех перед законом в нашей стране. Я лишь надеюсь на справедливость и торжество закона. Ну а выводы делайте сами. Откуда такая прыть и упорство чиновника местных властей угодить новоиспеченным собственникам нежилых помещений, пытающихся провести свои интересы, порой вразрез с законодательством и интересам остальных граждан, собственников жилых помещений? Надлежащим ли образом продано имущество муниципалитета, как того предписывает регламент, установленный законом? Оставляю все это на совести лиц, представляющих надзорные структуры государства, а сам отправлюсь на новые собрания граждан.